20 лет назад на свете появилась такая игра, как Far Cry. Скорее всего, среди всех, кто смотрит это видео, я являюсь единственным, кто может смело сказать, что он застал это время, пускай и в возрасте амебы. И в связи с этим, я думаю, вас, молодежь, стоит просветить о самых бесполезных мелочах в этой игре, о которых вы забудете сразу после просмотра этого видео. Этот ролик никем не вдохновлен и никак не взаимосвязан с другими видео на ту же тему. Такой формат я придумал сам. Короче, поехали, заебало уже вокруг да около ходить. В начале игры, если проползти мимо вот этого попугая, то он заорет и взлетит. У дробовика есть ремень для ношения, однако он отображается только от первого лица. Когда вы садитесь в транспорт, вы восстанавливаете выносливость с той скоростью, с которой вы ее восстанавливали в последнем состоянии до того, как сели в машину. К примеру, если вы бежали к машине, то выносливость будет восстанавливаться медленно, а если же вы остановились передохнуть перед посадкой в транспорт, то быстро. Во время использования транспортного пулемета прицел игрока заменяется на желтое перекрестие с кругом. Этот круг сделан не просто для красоты, так как на самом деле он показывает то, в каком примерно радиусе от вашего прицела применяется автоаим у пулемета. На широкоформатных мониторах без использования модов интерфейс в целом немного растянут, однако даже на них он будет работать как нужно. Также автоаим срабатывает только на врагов и только на тех, кого вы видите напрямую. На уровне центра управления вы можете не перекрывать первый вентиль и сразу же перебежать сквозь пар, если у вас достаточно здоровья. Вы можете ускоряться на лестницах при наличии выносливости, при этом сама выносливость тратиться не будет. М4 и МП5 обладают одиночным режимом стрельбы, об этом вы, может, и знали, но в курсе ли вы, что если в этом режиме стрельбы зажать кнопку атаки, а затем через какое-то время переключиться на автоматический режим, вы выпустите всю обойму в одну точку за долю секунды. Камеру игрока также значительно отклонит в сторону, поскольку вся отдача от выстрелов накладывается одновременно. Мне сложно сказать, есть ли у этого бага какое-то практическое применение. При использовании бинокля и тепловизора одновременно последний разряжаться не будет. К тому же вы можете включить тепловизор при использовании бинокля даже в том случае, если у него мало заряда. Весь транспорт в игре легче уничтожить, если стрелять по определенным его частям. Чаще всего это места, где находится двигатель. Обычно во всей игре для того, чтобы игрок не выбрался за пределы уровня, используются два вида ограничений. Либо смертельная зона, мгновенно убивающая игрока при соприкосновении с ней, либо же на открытых уровнях вертолеты охраны, неуничтожаемые и мгновенно разряжающие смертельную пулеметную очередь в сторону Джека. Однако на уровне дамба разработчики, похоже, не могли определиться с тем, какое же ограничение поставить, из-за чего на нем есть и смертельная зона, и вертолет охраны, однако последний не успевает прилететь, чтобы разобраться с игроком. Дельтаплан является единственным транспортным средством в игре, которое нельзя уничтожить никаким способом. Погрузчик также неуязвим к любым видам урона, однако если он попадет под воду, то взорвется. На каждом из уровней игры можно найти мачете. На уровне дамбы мачете немножечко провалилось под землю, поэтому найти его не так уж и легко. Однако оно находится рядом с мертвым разведчиком, если идти вдоль по реке. Находясь рядом с уничтоженными лодками, игроку будет выдаваться уведомление о том, что машина повреждена и больше не может двигаться дальше. Эта надпись не выдается, если подходить к любому другому уничтоженному транспорту. У пулемета есть приклад, однако он отсутствует у модели от третьего лица. Проще всего его увидеть при изменении угла обзора от первого лица. Также он имеется и на иконке, и в руководстве пользователя. Как мне кажется, он был убран из-за того, что клибился сквозь плечо наемников. На большинстве уровней игры можно найти транспортный пулемет, находящийся за картой и не имеющий патронов. Чаще всего им нельзя воспользоваться из-за его расположения либо под водой, либо в земле, либо же иногда и вовсе в смертельной зоне.
Также рядом с этим пулеметом иногда висит в воздухе одинокое лобовое стекло, в частности на уровне парогенератор. В игре есть полностью прописанные и локализованные субтитры. Для того, чтобы их активировать, необходимо прописать в консоли команду game, subtitles 1. Тебя, как только ты прибыл вместе с Вэл. Кто ты? Я тот, кто объяснит тебе, как тут выжить. Зови меня Дойл. По моим сведениям, ты в красной рубашке. Советую прикрыть ее бронежилетом, иначе тебя быстро засекут. Пулемет после стрельбы не воспроизводит звук падающих гильз, в отличие от остального оружия. Вообще с этим звуком одни беды. Если оружие находится в автоматическом режиме стрельбы, то вы всегда будете слышать звук нескольких падающих на пол гильз. Ну и также этот звук всегда будет зависеть только от того, на какой поверхности стоите вы, а не на какую упали гильзы. В режиме статистики при выборе уровня грузовое судно вы предварительно получите 5 подствольных гранат для аийцев. Забавность заключается в том, что до этого момента вы не могли подобрать эти гранаты ни в одном из моментов игры. Это единственный подобный случай, позволяющий получить что-то раньше в режиме статистики, чем в оригинальной игре. Также на этом же уровне технически можно найти все виды ручного оружия. У наемников можно подобрать М4, AG-36, МП5, П-90, RLX, дробовик, Falcon и снайперскую винтовку. Помимо них, также на уровне можно найти раскиданные аийцев и мачете. Единственным исключением из подбираемого оружия является пулемет, который появляется только у Кроу и наемников, находящихся на вертолетах охраны. Чаще всего загрузочные экраны уровней были сделаны на более ранних версиях этих уровней, из-за чего на них зачастую можно увидеть множество отличий при сравнении с оригинальным уровнем. К примеру, на уровне Пирс раньше не было небольшого причала, и, по-видимому, спуститься с горы на своих двоих было нельзя. У МП5 отсутствуют верхние полигоны на магазине. Это можно заметить во время перезарядки, если присмотреться. Также в одиночном режиме стрельбы техническая скорость перезарядки на МП5 слегка выше, из-за чего стрельбу можно начать немного раньше, чем в Full Auto. Если ваши системные характеристики выставлены на средние или низкие, то некоторые физические объекты в игре будут вести себя по-другому. Самый лучший пример — это поездка с Валери на уровне болота, где Валери может забыть, как водить машину. Нас блокируют, разберись с ними. Давай, Джек! Кстати, все так же во время этой поездки, если не смотреть на врагов в проездном лагере, то они не будут атаковать игрока, значительно облегчая поездку. Нам надо прорваться. Сейчас или никогда. Держись! Хорошо, они, похоже, засуетились после того, как ты разрушил башню центра связи. Я направляюсь к тебе, но надо совершить еще одну диверсию. Взорви их арсенал в лагере. Это усилит неразбериху. На уровне Пирс не обязательно взрывать арсенал. Если проигнорировать это задание и просто пойти дальше, то в один момент Джека может начать преследовать вертолет охраны. Однако от него можно избавиться, если просто загрузить один из следующих после этой базы чекпоинтов. На уровне Бункер, в недосягаемой для игрока зоне, можно найти кучу утопленных деревьев. Также на этом же уровне можно найти дыру в текстурах. В Far Cry имеются тонны вырезанного по разным причинам контента. В числе них есть и реплики наемников о том, что у них закончились патроны. Мне нечем стрелять! Черт, пули закончились! Нужны патроны! Надо перезарядиться! Сказал бы я, если бы не вот этот футаж с одного из моих прохождений. Черт, пули закончились!
При определенных обстоятельствах вы можете услышать эти реплики от рабочих в костюмах химзащиты. За все свои годы перепрохождения я слышал реплику такого рода лишь единожды. И даже после длительного копания в коде игры и десятка попыток разобраться в ебанутой системе ИИ, я так и не понял, в каких обстоятельствах они способны воспроизвести эти реплики. Я могу лишь предположить, что они воспроизводятся тогда, когда у врага отсутствует цель и при этом у него нет патронов в магазине. Как вы понимаете, эти условия немножечко противоречат друг другу, и из-за этого эти реплики столь редки. Но и это не более чем мои догадки. На уровне регулятор на этих контейнерах можно найти снайперскую винтовку. Для того, чтобы ее подобрать, нужно сломать 2 из 4 цепей, держащих этот контейнер таким образом, чтобы он позволил нам взобраться на другие контейнеры. Все на том же уровне также можно проникнуть в комнату с синей карточкой и другим образом. Если взять единственный во всей игре погрузчик с ящиком, завести его на этот специально сделанный для него лифт, и затем подвести его в место между обрушенными мостиками. Это, наверное, один из самых тупых моментов Immersive Sim во всей серии Far Cry. Я даже не буду говорить о том, что все эти манипуляции можно тупо скипнуть, если прыгать с тонкой балки, а не с основного мостика. На последнем уровне можно найти далеко не все виды оружия, как может показаться на первый взгляд. Среди всех пушек на нем нельзя подобрать лишь МП5 и М4. На уровне Пирс, если пройти в конец того ангара, из которого выезжает внедорожник, когда вы покидаете базу, то можно найти секретную аптечку. На уровне дамбы, если отойти на небольшое расстояние от водопада в начале, то он перестанет течь. Надо выбираться. На уровне болота из Валерии при смерти выпадает 30 единиц бронежилета. Это несложно заметить, так как игрока телепортирует на ее место смерти, перед тем, как убить уже его. Если покинуть уровень катакомбы, не подобрав палм, то он магическим образом материализуется у Джека в начале следующего уровня. Джек, я засек сигнал Кроу рядом с тобой. Будь осторожен, он похоже... Окей, Джек, передвижной центр связи находится в дельте реки. Чтобы не добираться вплавь, возьми лодку. На уровне река на этой горе лежит пистолет. Изредка он может сползти вниз. Как он тут оказался и зачем он нужен, меня эти вопросы терзают не меньше, чем вас. Во время титров изображены фотографии с различных уровней с лежащим рядом с ними оружием. Все демонстрируемое оружие можно найти на изображенных рядом с ними уровнях, за парой исключений. RLX на уровне обучения находится в руках у гранатометчика, добраться до которого без использования багов или читов невозможно. Также исключением является дробовик, который вообще не появляется на уровне обучения. Следующий факт немного сложный для понимания, но в принципе все это видео немножечко сложное для понимания. Серьезно, кому вообще не похуй на первый Far Cry, кроме меня? Если вы досмотрели до этого момента и при этом все еще не отрубились, то у вас либо проблемы со сном, либо проблемы с жизненными приоритетами. В общем, если у вас не будет оружия, вы воспользуетесь транспортом со встроенным пулеметом или гранатометом, а затем доберетесь до чекпоинта, то после загрузки с этого чекпоинта при выходе из транспорта вы сможете забрать пулемет/гранатомет с собой. При загрузке сохранения здоровье игрока всегда будет поднято до 50%, даже если оно было меньше во время самого сохранения. Ну и также во время переходов между уровнями здоровье восстанавливается до максимума. В
сравнении с другой экипировкой иконка подбора аптечки немного меньше. В начале уровня болота враги могут активировать тревогу, однако в отличие от остальных уровней игры она буквально ни на что не влияет, кроме как на то, что раздражает вас. Ну и, кстати говоря, после активации тревоги на любом из уровней вы можете ее также выключить, просто активировав переключатель. В игре можно ходить. Враги получают больше всего урона в голову или... Ладно, я так думаю, предыдущий факт требует немного пояснения, пока вы не сказали «дожили, блять». Теперь о таких фактах будем говорить. В игре есть 3 вида передвижения на своих двоих. Ускорившись, обычно зажав Shift, бегом, это обычное состояние при передвижении, а также ходьбой, если зажать Z. Во время ходьбы вы перемещаетесь чуток медленнее, чем бегом, но взамен восстанавливаете выносливость так же быстро, как если бы вы стояли на месте. Враги получают больше всего урона при стрельбе в голову и в пах. Во время схватки с Кригером разработчики специально отключили множитель урона при стрельбе по голове Кригера, однако забыли сделать то же самое для паха, из-за чего можно сделать это. Где сыворотка? В игре можно записывать демки, однако эта система сломана в самых непредсказуемых для демок путях. Во-первых, демки по умолчанию функционируют в 60 кадров в секунду, однако сама игра все так же будет воспроизводиться в полную мощность, из-за чего вы начнете взаимодействовать с миром под спидами на пару с врагами. Также во время записи демо враги не реагируют на вас. Если вы стреляли из какого-то оружия во время демки, то не сможете этого делать по окончанию записи в течение некоторого времени. Чего скулишь? Работал лучше не придумаешь. Ничего не делай, знай, Да, валяйся это клёво, целыми но днями на место здесь пляже да дерьмовое. играй с Со стороны пушками. кажется, Слушай, что жизнь лучше полна молись, чтобы тут... Однако самое интересное начинается после этого. Во время воспроизведения демо-файла вы будете иметь ту же экипировку, которая была у вас до включения демо-файла. Вы можете менять оружие, стрелять из него, а также кидать гранаты и даже умереть, что приведет к выходу в меню. Враги, транспорт и прочие объекты будут находиться там, где находились до воспроизведения. Работай, тогда ты пожалеешь. Демо-запись будет воспроизводиться заново по своему окончанию, и если ее прервать, то вы окажетесь на том месте, где она была остановлена. На уровне грузовое судно после достижения определенной точки на каждом следующем острове весь транспорт, охранявший территорию предыдущего острова, будет уничтожаться. Особенно это заметно на корабле, когда все лодки вокруг взрываются после подбора бомбы. Что здесь произошло? Скорее всего, это было сделано для того, чтобы схватка с Кроу была как можно более нечестной по отношению к игроку. На уровне архив есть секрет, аналогичный снайперской винтовке с уровня регулятор. Для того, чтобы его получить, необходимо сорвать 2 цепи на этом контейнере и взобраться с помощью него наверх. Таким образом, вы можете получить аптечку, 6 осколочных и 5 подствольных гранат для AG-36. Также на этом уровне есть одна из самых бесполезных аптечек во всей игре, и находится она в самом конце миссии. Ее проблема заключается в том, что после ее подбора вы, скорее всего, сразу же покинете уровень, а во время загрузки нового уровня здоровье восстанавливается автоматически. Справедливости ради, эта аптечка, скорее всего, не такая уж и бесполезная, так как была поставлена здесь с целью того, чтобы хоть как-то объяснить, каким образом у игрока восстановилось здоровье между уровнями. Так что этот факт немножечко бесполезен. Блять. Знаете, я сейчас вот так если подумать, то в принципе большая часть этих фактов нахуй не нужна. В рот, чем я этим занимаюсь? Пойду лучше займусь чем-то полезным, блядь. Вижу цель.